Вам удалось спастись. Я разочарован. Твари из Йотунхейма. Мы перебили их всех. Яйца Имера. Дай я его убью. Нам не нужен этот обманщик. Мы и сами можем достроить башню. Силу щиту дает моя Хуг. Мы связаны магией вашего мира. Ты осквернил священные воды. Теперь мы вправе убить тебя. О, правда? Имя вам задним умом крепки, соображающие после. Я закончу надпись. Каменщик, останься здесь, а вы уходите. Альгис, руна защиты. Гнусные черви! Убийцы моих детей! Клятва преступники! Я возвел эту башню не для вашей защиты, а чтобы удержать вас в ней! Вы думали, что можно безнаказанно убивать моих родичей? Ты и твой безмозглый сын! Их жизни стали платой за их дерзость! Голова его слабое место. Добраться бы. Сверху будет проще попасть ему в голову. Миров, но не подчинили их! Подчинили? Мы просто хотим в них жить! Воздвигнем новый мир, подвластный Йотунам! Ваше время прошло, его ход не повернуть вспять. Если мы обречены, вы разделите нашу судьбу! Как и его чары. Это пугает тебя, обманщик? На что ты намекаешь? Это твоих рук дело, бесчестный недруг правды.
Что ты знаешь о чести, Фрея? Ты познала больше мужчин, чем дворцов в Мидгарде. Тебе ли судить о предпочтениях в любви? Ты стал отцом волчонка. Я не стану слушать упреки того, кто боится отступить от глупых правил, не то что нарушить закон. И прежде чем хвататься за молот, Тор, вспомни, без него ты не лучше последнего тролля. Разве что вдвое глупее. Ты вонючий мешок с гниющими останками Имера. Твой яд сгубит любую клятву. Но ты не нарушишь ее, Хави. Не сможешь. Все твои попытки уйти от судьбы лишь ведут тебя по пути к ней. Ступай осторожно, иначе всякий твой выбор будет тебе на погибель. Оставь его. Пока его сын здесь, он не натворит бед. Жаль, а то мой молот славно заткнул бы ему глотку. Что дальше, Хрофтатюр? Боюсь, мы вернулись к тому, с чего начали. Близится Рагнарёк, а защиты у нас нет. Возможно, в Йотунхейме есть средство. Оно зовется магией Хук. Я отправлюсь туда и все разузнаю. Пока я не найду иных средств, пусть сын Локи не покидает остров. Со временем там будет убежище для всех волков. Я буду смотреть за ним, как за своим сыном. Я оставляю Асгард в твоих надежных руках. Если мои будут пусты, когда я вернусь, то приму судьбу обеими.